Ну, починаємо дивитися наші актуальні питання. Олена, подивіться, будь ласка, Київ, бо зазвичай, як тільки Трамп з Путіним про щось там домовляться, щось там видають, якісь заяви, то до нас все починає летіти з усіх сторін і все, що можливо і неможливо. Ой, к сожалению, тут десятка міще йде. планы, к сожалению, вот смотрите, мне не нравится. И сегодня я расклад делала. Киев, центр Киева. Все, что связано с водой. Мне не нравится киевская дамба. Вот именно сейчас. К сожалению, туда летела, сбили. Но мы знаем, что сбили. Вода, вот вода, киевская дамба, около воды, мосты, дома. Да, тут работа ПВО из хорошего, что здесь двойка. Ну, как бы желание, видите, желание. Еще опасность диверсии остается. Но, к сожалению, здесь башня падает под вопросом, потому что двойка. Угу. Ну, таким образом, знаете, как это, опять же, да, тут не только Киев, тут и, конечно, другие города или населенные пункты. Таким образом, опять же, да, да давить Украину, да давить. Щоб пройшла. Опасность є. Глава МЗС Китаю сказав, що зараз настав ключовий момент для врегулювання війни в Україні. І ця заява якраз була тоді, коли ввідку був у А Китайці вже щось знають? Китайці ж знають по поводу міра да, знають. Ну знают, и они надеются получить с этого свою выгоду, в том числе. Каждый хочет получить свою выгоду. Слушайте, ну ярвата это... кусок, поняла. Mm -hmm. ну, це, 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 да. А чем могло быть погоджено повітряне перемир'я? Я зачитувала СВР, как вот генерала. Они пишут, что они этот пункт как бы согласовали, да? И там идет воздушное и морское у него перемирие. Дословно. Договорились э, на самом деле про воздушные перемирия России и США. Понимаете, оно как-то тут тоже, они как-то договорились, но это как-то все по обману. Как-то странно. Ну, вот тут как-то странно все. Вроде как и договорились, но на самом деле оно как-то по-другому все будет. У меня был расклад на эту тему. чтобы оно было так, как оно есть на самом деле, тут тоже, видите, какой-то подвох и обман. Ну, везде. Ну, смотрите, ну куда ни кинься, подвох обман. Подвох обман. Ну, нельзя с Кремлем. Нельзя ему верить, нельзя с ним договариваться. Чего вы бачите, что в ближайшем часом будет обмен наших хлопцев? Поскольку Зеленський говорил про те, что они договорятся про обмен 1200 полненных. И что, вроде, там уже какие списки списки нам напишут. Детей еще могут вернуть, в том числе немного. Да, идет, да, опять, да, возвращение. Это, опять же, может как раньше, да, частями может как вариант быть. Да, идет возвращение. Чи ви видите какие-то проблемы с газом у нас на зиму, так что россияне сейчас намагаються так сделать, чтобы мы замерзли на зиму? Понимаете, они ударили по газо этому газопроводу, это по-моему через этот газопровод, я не знаю связан он или не связан, то, что говорили, что будет идти газ из Азербайджана в Украину. Ну, договариваются. А, и из Штатов зрядженный газ, так, что я не помиляюся. И вот зачем об этом говорить еще раз информацию вслух? Только мы говорим какую-то информацию, слушайте, а они сразу же пытаются, видите, напакостить. Будут проблемы с газом. За счет того, что, да, это Не, не буду. Ну, я не вижу. Здесь как-то. Ну, будет как раньше. Да? Ну, может, з малой больше меньше менше я не знаю, что то типа такого, як мне правильно понять? Ну, оно как бы будет, будет. Китай вперше відправив свою ядерну субмарину на бойове патрулювання. Такого раніше не було. А, і різні зараз причини називаються, чому це сталося. Це насамперед кажуть, що через те, що Трамп відправив свої атомні підводні човни ближче до Росії. Які справжні причини того, що Китай вивів їх? А Яку? куди вони її відправили? А ну, невідомо. Ну, на бойове патрулювання пише. Китай вивів свою да, з ядерним оружием наджурством. Причина теж я підтримую, набув світлений. Ну, Это, знаете, как это, как это правильно сказать, mm -hmm. нарастает гонка вооружения, да, эскалация, наращивается эскалация, да, в противовес, показать против, пока, ну, показать свою силу. Вообще, это, знаете, тут все на грани, все на грани, когда может плохо кончиться все это. Чи может быть засухована ядерка где-то в море, в океане, чтобы створить какую-то стихийную Понятно, сейчас ядерка нас сразу, мы сразу говорим о том, что сейчас ядерка совершенно разная, это не та, да? Которую мы привыкли воспринимать как с ядерным грибом. Uh -huh. Использование ядерки в воде, будь где, будь кем, да? Будет использована ядерка где-то в воде. Ну, опасность есть такая. Смотрите, пока оно как бы пауза, да? Mm -hmm. Пока пауза. Но, к сожалению, либо там, либо там опасность есть. Есть опасность. И здесь в первую очередь, это, знаете, опасность идет либо же, опять, тут не столько вот как ядерка, а больше какая-то диверсионная деятельность со стороны России, ну понятно, вроде как это не она, выйти сухими из воды. Вот знаете, что-то вот, чтобы нанести как можно больше вред окружающей среде и за счет этого здоровью людей. Вот сейчас это выплывает на первом плане. Пока то, что касается ядерки, здесь вот есть опасность, но она как бы ну, вот в таком состоянии, знаете, неопределенности. Був Витков у Москвы, так, он мог переговоры. Про что вы не могли уже договориться? давайте вот конкретно, по, как по Украине, так и по свету. Как вы это видите? Чи... По Украине. Почему Витков договорился с Кремлем? Ну, здесь опять же, видите, для Украины, как бы подписать что-то, но это что-то из той, и с другой стороны, оно как бы по обману, все равно ситуация с двойным дном Попытка очень хитро умела вести Украину в обман, чтобы она подписала это. Это, и это каждому тут идет выгода. Понимаете? Да. Это, я перед этим сделала расклад, я его еще не выпустила. Mm -hmm. Там идет речь о том, что Украина ломала планы. Да, изначально планы ломала. Все, что касается, видите заинтересованности США, заинтересованности России. Очень много кто, какие страны, лидеры каких стран заинтересованы в определенных землях, ресурсах Украины. Здесь не две стороны, не три, здесь очень много кто что-то хочет получить. И они такие хотят это получить. Каждый по-своему. США это хочет по-своему, Кремль хочет по-своему. Потому что здесь, здесь какие-то такие договоренности, это есть то, что не в интересах Украины. Ну, а вот для Свиту, вот Яки, вот Какие Матоматопов. Что это? Э, вот, то, что Уитков договорился с Путиным, миру, что это дает, вот, в целом миру. Миру, что это дает. Но они говорят, что, видите, нельзя догови... да, верить тому, что пообещал Кремль у Итков и США, ни в коем мере. Сейчас... Э, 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 Идет опасность миру от Кремля. Возможно, это то, что я им делала расклад. Была же недавно информация, э, СВР, э, ну, служба внешней разведки России, обвиняет э, Британию, что она готовит мощнейшую диверсию против России. Слышали вы это? Не, я все равно еще э, то, что это касается теневого флота что они хотят там, вот, сделать диверсию с теневым флотом, а исполнители в этом должны быть Украины. Украина, как всегда, исполнитель Украина. Там очень хитро написано, ну кому же они могут доверить черную работу, только Украине, понимаете? Значит, это идет то, что сама Россия готовит эти диверсии, раз она предупреждает об этом всех. И там очень нехорошие планы. Она действительно готовит что-то подлое в определенных странах. И поэтому здесь нет веры. И она надеется выйти сухой из воды, что типа это не она, сделать это по чужим флагам. И пересорить всех, и как бы поставить всех. То есть вот эта опасность миру идет, определенным странам идет. То, что касается Трампа, идет опасность ему. Опять же, как это, отстранить его от власти, либо же вообще убрать, ну, понятно, каким исходом, чтобы его как можно рейтинг был ниже Плинтуса, вот в таком плане. Сюда тоже прилагают э, руку Кремль, потому что э, ему очень не нравится, что он вынужден идти на эти уступки, вроде как он идет на них, но не нравится, что на них дарит, что их унижают, поняли? Що можлива зустріч тристороння між зеленським Путіним та Трампом. Але от маємо заяву із Кремля про те, що Вітков пропонував вчора таку ідею тристоронньої зустрічі, але Москва поки залишила це без коментарів. А чи дійсно тристоронньої зустрічі поки що не буде? Чи все ж таки вона буде? В чому там справа? Трамп, Зеленський і фігура Путіна? Встреча Трамп. Ой, они не хотят этой встречи, а слова категорически совсем, вот именно. И вообще, они, как видите, им, ну, я не знаю, что они выставят, даже вот Трамп и Путин. Как это, у двойника ограниченные возможности, понимаете? чтобы вести эти переговоры. Поэтому тут я не вижу. Что-то будут... Она, знаете, как у меня было? Она возможна. Только когда будет не фигура Путина, а какой-то другой представитель с той стороны. Или представители с другими. Вот тогда возможно. А вот видите, что до этого варианта, зустречи Трампа, Зеленского, ну и фигуры так называемого Путина. Чи будет цей формат встречи вдалим для Украины? Чи принесет мир? Вот что пытают наши ведущие. Трамп Понимаете, здесь оно такое впечатление, что оно уже все решено оно уже все решено, потому что и у меня в раскладе первой попадала старшая аркан Верховная Жрица. Только они пытаются сейчас досконально все обговорить и утрусить да, до определенного mm -hmm. момента. И как-то понимая то, и та, и другая страна понимают, что Украина вряд ли пойдет на какие-то такие уступки, понимаете, то здесь надо додавить еще Украину. Недаром же ну, нас в последнее время так мощно и жестко обстреливают, да, чтобы Украина прогнулась и пошла на те ага. уступки. Да, к сожалению. К сожалению, это такая опасность остается. Понимаете, здесь использовать именно ресурсность самой Украины, чтобы, видите, никто не хочет, чтобы Украина была... Определенные политики мировые не хотят, чтобы Украина была самостоятельной, чтобы она была центральным игроком. Она такой и будет, потому что есть некий ресурс у Украины. Есть. Есть нечто такое, то, что мы сейчас не понимаем. И это не то, что там в реестрах. Это что-то новое. Я об этом все время говорю. При слиянии чего-то с чем-то. То, что дает возможность новых технологий. Возможно, это то, что связано там со светом. Это в военной сфере. Это может применяться везде. Вот за это в том числе идет эта, эта борьба. Понимаете? Ну, понятно, что там недра, земли Украины тоже нужны. Ну, поняла. Но мы выходим на что? Давайте вот подсумуем. Даже если эта встреча произойдет между Трампом и Пучей, ну это же не про кінець війни. Чи про конец войны говорят. Стра а встреча Трампа и Путина. Это про конец войны в Украине. Встреча Трампа и Путина. Это означает конец войны в Украине? Нет. Нет, это не про это. А про это попытка воплотить какие-то тайные договоренности. Видите, тайные договоренности тут есть. И будет давление. Давление и на Украину, и на э, Кремль. Да, это путь. Путь к миру, несомненно. Путь, как там, к выходу из лабиринта. Но это не про то. Ну, нельзя верить в Кремлю. Нельзя. видите тут идет башня вода и для украины и для мира что-то они готовят после этого может быть получат ответочку вот после этого да вот после каких-то негативных событий видите к сожалению карты все время и раньше они говорили что после каких-то негативных событий Менталитет другой. Я понимаю, что у Запада, я понимаю, что тут хитрая игра. Здесь договорняк изначально. Это все есть. Но с другой стороны, как бы два разных менталитета. Запад и Россия. И когда в цивилизованном мире привыкли договариваться, да, а в таком, как Российская недофедерация и Кремлевская власть, они привыкли, видите, блефовать всю жизнь. Они всю жизнь блифовали. Що вони что що вони такі да, что ж вони самые, самые да вот все у них саме саме, ракеты самые-самые. Це геть не дивно. Ну, і все-таки не треба забувати, що війна це величезний бізнес, і тому мені знаєте, ніколи здається, що навіть вони б не дуже б могли б вже б зупинити цю війну, оскільки тут дуже задіяно багато гравців. По-перше, давайте так: скільки країн замішані у війні в Україні? Величезна проститі. Сколько бизнесов, этих заводов, всего-всего. Поэтому... Все равно, Мирослав, по картам оно еще, сейчас начало показывать. Оно все равно показывает, что оно закончится как-то неожиданно. Что это будет через трагическую ситуацию по миру? И, либо же в Украине оно показано, как-то неожиданно оно закончится. З'явилося повідомлення американського каналу CNN, а і там вони повідомили, що в найближчі тижні Росія збирається висадитися в певній частині Херсона. Мова йшла про мікрорайон Корабел, який зараз вони намагаються відрізати від решти, через що через те, що вони б'ють по мосту, який веде там з підконтрольної ну, тобто з а, частини я明白. тієї частини, де там наші, і з тієї частини, де куди вони намагаються типу мовляв зайти, пробувати. Але звичайно, що ця частина нині під українським контролем. Чи ви бачите, що е, може висадитися там Росія в мікрорайоні Корабел? Они что-то там планируют. Ну, какая-то работа, видите, там ведется тут король мечей. Uh -huh. Но с другой стороны, это как бы манипуляция. Да, у них как бы желание есть это получить а, обратно. Но здесь, смотрите, здесь как-то пассива и противодействие. Я не вижу, чтобы у них получилось. Попытки могут быть. А, Питает глядачи Олена, а, че будет полная блокада Херсону по шляхам? А, щоб, ну, ну чи, чи може таке бути? Тобто, що, тобто, що мається на увазі? Що росіяни можуть взяти всі дороги під контроль. А, блокада то, полна. Дроні. Херсона була. Повна блокада Херсона, ізоляція Херсона. Ізоляція Херсона. Ну, как бы стремление к этому у нього є. Тут дьявол випадає. Але видите, тут э, розчарування і срыв планов. Ну так, да, желання є, не вижу я, щоб это вийшло. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де таймкоди.